Слава алейкум, Викторовна. Меня звать Ахтем Стаблаев. Я режиссер и актер. Мне говорили, и я вижу это в ваших глазах, что вы человек слова и настоящий мужчина. И я хочу, чтобы вы знали, что таких людей, как вы, не очень много. И, конечно, вы наверняка знаете, что ваши родные и близкие ждут, чтобы вы вернулись живым, здоровым. Это нужно не только вашим родным и близким, не только крымским татарам, а вообще каждому, кому не все равно что происходит у него на родине. Молюсь за вас каждый день, за каждого человека, которому приходится сейчас очень непросто, труднее, чем мне. С уважением, Ахтем Стаблаев.